Вітаю вас, шановні глядачі! З вами як завжди, сімейний тележурнал Світ родини та я, його ведуча Христина Пасічник. Сьогодні сторінки нашого сімейного тележурналу Світ родини підготували для вас багато цікавого. Не пропустіть! З якого віку треба віддавати дитину до школи. Розкрити це питання. Нам сьогодні допоможе сімейний психолог Катерина Варнавська. У сюжеті літній відпочинок дізнайтесь про те, як відпочивають школярі за обміном. А у черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко продовжує розповідати про всі зміни організму жінки під час вагітності. І сьогодні це десятий тиждень. Залишайтеся з нами. На вас чекає багато цікавого. У законі про освіту йдеться про те, що дітей треба віддавати до школи з 6 з половиною років. Перед батьками ж у свою чергу починають поставати питання: а чи варто так рано? А чи готова дитина до процесу навчання? Як визначається готовність і який вік краще для початку навчання у школі? На усі ці питання нам сьогодні допоможе знайти відповіді сімейний психолог Катерина Варнавська. Вітаю вас. Здравствуйте. Пани Катерина, расскажите нам, будь ласка, с якого вику, с вашей точки зрения, mm -hmm. требует давать детей до школы? Вы знаете, существует такое понятие в общей психологии, как психические процессы. Один из важных психических процессов, воля, формируется уже после 7 лет. Это способность ребенка концентрировать внимание, выполнять какие-то действия, которые ему не нравятся, но которые необходимы. Эта способность появляется именно после 7 лет. Поэтому я бы рекомендовала примерно с этого возраста отдавать ребенка. Но вот как наша общеобразовательная система построена таким образом, что в 6-6,5 половиной дети идут уже в школу. Вот, ну, к сожалению, это так, и, ну, наверное, пока ничего не изменить. А как вы что малек уже готовый их а, ну вот обычно при школах детки, которые а, в подготовительной группе в детском садике, у них ходят в школу и с ними проводят занятия. И там педагоги уже а, ну, как-то выявляют готовность к школе, это какие-то задания они делают, тестовый психолог обязательно общается уже в, ну, на подготовительных курсах. И можно понять уже а, ну, сформированы какие-то там навыки которые необходимы для учебы в школе. А якоеся о домашней, так атмосфере домашнему затишка mm -hmm. готовить детеныш до школы? Да, необходимо ребенка готовить к школе. Во-первых, это как бы распорядок дня в садике. Он более расслаблен для деток, это как бы хорошо, но ближе к школе необходимо приучать ребеночка раньше вставать. Обязательно нужно приучать его ну, какое-то время, где-то 15-20 минут в день заниматься, учить читать, учить считать. Ну, кроме того, что в садике какая-то подготовка, обязательно нужно как бы стараться, чтобы дети пересказывали, что у них произошло за день, что у них произошло в детском саду, что у них произошло на прогулке, какие у них впечатления, чтобы дети могли составлять связанный рассказ, это развивать речь и образное мышление. Кроме того, Важно подготавливать ребенка к тому, что школа это ответственность, в школе будут задавать задания, их нужно выполнять, в общем, развивать позитивные отношения к школе, чтобы ребеночек знал, что это еще очень полезно провести его в школу, погулять возле школы, завести в класс, попросить учителей чтобы ребеночек посидел за партой, чтобы он 1 сентября знал, что будет происходить с ним, потому что дети не любят неизвестности, для них очень важна безопасность. Неподготовленного малюка, как mm -hmm. можно неподготовленному малюку нашкодить школьную атмосферу? Ой, для даже подготовленного ребенка школы это такой стресс своеобразный, а для неподготовленного это как бы очень большой стресс, огромный может можно навредить э, психике ребенка тем, что он не будет справляться с заданиями это новая обстановка это новый коллектив новые требования учительница которой необходимо слушаться э, нет свободы той э, в общем и э, из-за плохих оценок если ребенок не успевает у него понижается самооценка а за счет этого Ухудшается отношение со сверстниками, ухудшается настроение. То есть у ребенка два выхода. Или он становится негативным лидером, чтобы как-то компенсировать. Ну, повышается агрессивность для того, чтобы заработать какой-то авторитет либо же ребенок становится аутсайдером. Часто развиваются различные психосоматические заболевания. Ребенок, который не успевает, он ну, как бы подсознательно предпочитает болеть вместо того, чтобы ходить в школу. Если вот такие есть наследки, mm -hmm. то нужно всегда обратиться к психологу, к Если ситуация уже какая-то такая становится неконтролируемой, в которой родители не могут помочь, то, наверное, да, ну, лучше обратиться к психологу. Mm -hmm. Чем психолог сможет помочь? Mm -hmm. а психолог может э, дать какие-то рекомендации родителям которым он прислушается и родители уже ну, могут как-то повлиять на эту ситуацию в семье прежде всего изменив свое отношение к школе и этим помочь малышу я знаю что есть какие-то тесты вы можете рассказать mm -hmm. нам больше mm -hmm. про тесты для будущих школярии в чего готовы mm -hmm. готовы до ты на это тесты, которые выявляют развитие способностей ребенка и его психических процессов. То есть это тесты на внимание. Ребенку предлагаются картинки, которых необходимо исключить из ну, четырех предметов лишних. Например, три предмета одежды и одну какую-то игрушку. Ребенок должен запомнить, вернее, ребенок должен понять, что это, какой предмет лишний, исключить его на мышление. На запоминание предлагаются какие-то картинки э, к его вниманию, потом картинки убираются, нужно их воспроизвести по памяти. Э, еще такие тестовые задания, как э, найти, например, пять отличий в похожих картинках, э, найти что похожее между словами, которые отличаются там, одной или двумя буквами, э, объединить какие-то предметы по общему признаку, например, там, предметы мебели, там, овощи, фрукты и так далее. Тобто зрозуміла, якщо дитина замала, починають батьки хвилюватися, чи не зарано, чи не зарано. А якщо ось дитині вже восьмий рік. Так, mm -hmm. а батьки говорят, что, а может, може зарано все одно еще работать эти, чтобы не было записано. Ну да, дети должны расти в среде сверстников, даже год разницы в этом возрасте имеет значение. Ребенок будет чувствовать свое отличие, сверстники будут, вернее, одноклассники, например, будут чувствовать так. отличие, там будет отличаться и по росту, и по уровню какому-то другому еще. Вот, поэтому хорошо бы, чтобы со сверстниками ребенок учился. А если такая ситуация происходит, ну, как бы, в садике выявляют уже готовность ребенка, нам близкие, друзья, и ну, необходимо разговаривать с такими родителями, и убеждать, что ребенку необходимо. Потому что в любом случае это социальное общение, и дети, которые занимаются по каким-то причинам на индивидуальном обучении, по индивидуальному плану дома, они хуже потом вливаются в социальную среду, они не могут адаптироваться, они не могут найти... Ну, работу нормальную не могут общаться. То mm. зараз дуже mm. модные такие развивающие э, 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 сказать, школы так для майбутніх mm -hmm. школярів. Клуби, клубы mm. так, вообще, это хороше, че как, с психологичной точки <свист> зрения. это хорошо, это замечательно, потому что в таких э, клубах, в таких э, организациях э, в игровой форме занимаются так. с детками. Кроме того, это тоже социальное общение, это группы деток. Они так легче осваивают материалы, легче осваивают навыки общения. Так, давайте подъемем підіб... такой подсумок. Так? Mm -hmm. С какого века все же таки мы mm -hmm. отдаем малюка? Чи обовязково это 7 років, або це обовязково 6,5 лет? Mm -hmm. На що звертати увагу? Ну, это не обязательно там 6,5, не обязательно 7, важна готовность ребенка, насколько сильное его желание, насколько он подготовлен, умеет ли он считать, умеет ли он считать, потому что если ребенок как бы готов ну, его уже какое-то развитие, подошло, а его в школу не отдали, ему потом может быть скучно. Неинтересно, он может тоже начать отставать, несмотря на то, что какой-то начальный старт очень хороший. Поэтому ну как бы все индивидуально, необходимо смотреть по обстоятельствам и по ребенку. Дякую вам, пани Катерина. Гадаю, что сегодня мы помогли матусям, которые отправляют своих дедушек в школу року. Ось Я дякую вам и на все До свидания. Відпочинок за обміном вже не є чимось надзвичайним та нереальним. Сьогодні навіть діточки відвідують таким чином різні держави. Вже тиждень Донецька область приймає юних гости з сонячного Кіпру. Загалом до нас прибули 20 школярів, які відпочивали у Святогірському оздоровчому таборі.